Всем привет! Сегодня хочу рассказать про то, как мы ставим дверки в каминах, в печах, в теплоемких. Значит, во-первых, про камин. Вот этот вот камин, он уже построен какое-то время назад. Точнее, этому камину уже почти что год. Он топился, сушился хозяином дома, топился довольно сильно. После этого мы сняли с него дверку. Здесь на нем сделали штукатурку фактурную. И теперь будем обратно устанавливать все дверцы, устанавливать тяги задвижек, ручки. И снова камин можно будет использовать в обычном уже режиме, только он будет вот такой вот еще и красивый в придачу ко всему. Что у нас есть здесь для того, чтобы поставить дверку? Во-первых, мы обязательно ставим вот такой вот металлический фартук, можно назвать, мы называем защита. Такую вот металлическую защиту через утеплитель. Вот, можно посмотреть, здесь утеплитель. Она обязательна для того, чтобы нам защищать кирпичную кладку. Вот здесь вот, которая возле дверцы. Здесь наиболее нагруженное место. Мы защищаем здесь кирпичную кладку, чтобы не перегревать, чтобы снять лишнюю нагрузку тепловую, чтобы камин здесь был более сохранный. Вот. Это, кстати, очень хорошо помогает. Несмотря на то, что это кажется каким-то странным и хлипким делом, это очень хорошо помогает. Вы видите, вот здесь внизу можно заметить, что железо немного повело, вывернуло, но все равно оно осталось целое. Несмотря на то, что этот камин довольно сильно топили в течение года. То есть он очень активно использовался. У нас есть вот такая вот дверца большая. Это дверца Промо 700. У нее есть такой вот специальный, добавленный к ней, тоже не знаю, фартук, наверное, можно назвать. Он специально так примудрен, потому что ее без него не воткнешь в камин. Это сразу же идет, кстати, с завода. Вот. Если посмотреть внимательно, тоже можно обратить внимание, что за этот год из-за того, что вот этот фартук, он стальной, его немножко повело, немножко скривило. Но это не страшно, потому что дальше это не проявляется. Вот он в каком состоянии есть, он в таком и остается. То есть вот год камин использовали, через год вот в таком виде все. Мы просто сняли эту дверцу, вы видите, в каком он виде через год, после того, как его очень использовали, круто, так скажу. Значит, как мы будем крепить? Во-первых, нам нужно просверлить в металле крепления. Это старые крепления, будут новые, потому что из-за того, что штукатурка добавилась, у нас будет перемещено здесь крепление дальше. Будем ставить дверцу вот на такие вот саморезы большие. Это специальный, я не знаю, кстати, он для чего нужен, но вот мы используем. Очень крепко держит, очень крепко держит. Никогда дверка не прослабевает, не начинает болтаться, ничего не становится. Ребята, вот если вам говорит, что нужно ставить на проволоку, это чушь, полная чушь. Потому что проволока всегда провисает, прослабевает дверка, начинает хлябать, как бы. Это очень ненадежно. Нужно ставить на хороший саморез и не бояться этого. Потому что, например, финские дверцы, вот фирмы Писла, например, очень хорошая финская фирма Писла. Они делают дверцы очень хорошие, дорогие. Вся Европа их берет, ставит в печки в свои. С финскими дверками Писла идут в комплекте похожие саморезы. И они сразу же рассчитаны на то, чтобы крутить его в тело. Почему раньше не было таких саморезов, да, вот, типа наши деды ставили на проволоку, и нам всем надо на проволоку. Там все просто. Не было шуруповерта. То есть, если у тебя нет шуруповерта, ты нифига не сможешь закрутить вот подобную штуку, чтобы это было крепко и плотно. Не сможешь никак, никакими силами. Только шуруповерт изменил практически все в строительстве. Очень многие вещи изменил шуруповерт. Поэтому ставим на такой саморез.
И не опасаемся этого, не боимся. Это очень крепко будет и очень надежно. Мы просверлили новые отверстия под саморезы. Сейчас будем ставить дверку. Конечно, до того, как сверлить, мы примеряли дверку, чтобы она у нас ровно-ровно прилегала к штукатурке, чтобы не было каких-то зазоров, чтобы все плотничком было. Ну, буду надеяться, что мы попали. Хотя мы и отмечали, но все равно бывает, что промахиваешься. Вот она новая дырочка. Вот она старая дырочка. Вот примерно 15 минут работы, и дверка поставлена. Дверка довольно большая. Вот она так закрывается. Вот она так стоит на печке. И я уверен, что это, ребята, это вот крепко. Прямо в тело сверлите. Отверстие, просто сверлить отверстие, да, в тело нужно меньшим диаметром сверла. Ну, я беру максимум миллиметр, чтобы была разница в меньшую сторону от диаметра самореза. Если больше будет, он у вас не пойдет туда. 0,5, если будет разница, очень хорошо, легко идет и держит, кстати, тоже крепко. Миллиметр, если разница, то идет уже тяжеловато. Может даже, если совсем закусит где-то, иногда случается даже, что если у вас шурик мощный, вот как у меня, например, мощный шурик, он может даже свернуть этот саморез, выломать у него башку. Тогда приходится, короче, все переделать. Но это уже отдельная история. Лучше 0,5 мм, если у вас будет разница между сверлом и саморезом. Это будет надежно, это будет крепко. Это можно будет не бояться, что эта дверка прослабнет, что что-то с ней случится. Это, ребята, очень крепко. Не нужно бояться. Я всегда делаю так. И всем советую. Делайте так. Не слушайте фигню про проволоку, про какие-то там клямеры, еще про что-то. Я пробовал раньше ставить на клямеры. Клямеры, ребята, ну, фигня, потому что они у вас начинают в швах, куда вы их завели, расталкивать шов. И там начинает шов трещать, появляются, ну, маленькие трещинки, если в расшивку печка сделана. Мы ставим только так дверки, и это работает 100%. Не сомневайтесь. Всем удачи, хороших вам печек. Пока-пока.